Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. За минувшие сутки погибли двое защитников Донецкого аэропорта. 18 получили ранения. Атаки боевиков на аэропорт усилились. В последних штурмах был задействован российский спецназ, сообщат в пресс-центре том. Наши киборги в очередной раз отбили атаку противника. Нападавшие отступили, понеся большие потери. Всего за минувшие сутки террористы более 40 раз открывали огонь по позициям украинских войск. При этом применялись реактивные системы залпового огня. Ворожа активність спостерігалась на Луганському, Донецькому, Дебальцівському, Вражеська активність наблюдалась на Луганськам, Донецькам, Дебальцевськам, Маріупольська направленнях. Залпи артилерії і мінометних орудій прозвучали на окраїнах населених пунктів Сокольники, Кряковка, Кримська, Артем, Ніжнє Тепле, станично Луганська, Макарова, Трьохізбінка, Щасті. Гаевка, Пески, Донецк, Авдеевка, Новоорловка, Дебальцева, Новолапса, Николаевка, Павлополь. В районе города Мариуполь ситуация под контролем наших войск. В районе места Мариуполь ситуация пребывает под контролем наших войск. За прошедшие сутки в Донецке ранены 14 человек. Из-за боевых действий наиболее пострадали Кировские и Петровские районы. В результате попадания снарядов повреждены дома, инфраструктура и коммуникации. Без энергоснабжения 6 трансформаторных подстанций и одна котельная. Без газа почти 3300 абонентов. Утром в Донецке напряженная обстановка. Во всех районах периодически слышны звуки взрывов и залпы из тяжелого оружия силы АТО уничтожили сосредоточение российско-террористических войск в районе Авдеевки, в том числе и прибывшие туда подкрепление военнослужащих Федерации. Об этом сообщает группа информационное сопротивление. По их данным, трупы раненых вывозили в центр Донецка через Куйбышевский район. Тем временем в город якобы для поддержания порядка прибыли 60 казаков с юго Луганской области, однако у них уже возник конфликт с руководством ДНР. Еще одна тактическая группа российско-террористических войск подтянулась в район Горловки. В результате огневого противостояния с силами АТО бандиты вынуждены были отойти вглубь своих позиций. Правоохранители задержали за контрабанду оружия и финансирование боевиков двух жителей Донецкой области. Им грозит 15 лет лишения свободы, сообщил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. В течение сентября-октября девушка-курьер перевозила в город Белозерска автоматы Калашникова и гранаты. Хранением занимался ее сообщник. Вырученные за продажу оружия боеприпасов и взрывчатки деньги, курьер передавала боевикам в Донецке так называемой российско-православной армии. Последние воюют на стороне самопровозглашенной ДНР. Задержанные также планировали набор людей в разведывательно-диверсионную подпольную организацию, цель деятельности которой – теракты в украинских городах. Работающих в зоне боевых действий журналистов будут сопровождать военные. Об этом сообщили в пресс-центре ОТО. Дополнительные меры безопасности вводят в связи с тем, что в зоне проведения операции активизировались диверсионные группы боевиков. Террористы охотятся на представителей украинских СМИ. Напомню, милиция расследует убийство журналиста Александра Кучинского и его жены в Славянском районе Донецкой области. В составе очередного так называемого гуманитарного конвоя из России было 18 бензовозов. Об этом сообщили в ОБСЕ. Всего на контролируемую боевиками территорию заехало 106 автомобилей. В СНБО заявили, что ничего не знают о составе груза, как и в предыдущие разы представители Международного комитета Красного Креста не принимали участия в его перемещении. Украинские пограничники и таможенники также не смогли осмотреть машины. Российский гумконво – картинка для СМИ. Реальной помощи от них жители Донбасса не получают. Даже те продукты, которые завозятся, забирают боевики. В основном в белых грузовиках боеприпасы, военная техника и оборудование для боевых действий, утверждают в СНБО. Завтра страны-члены НАТО объявят о начале работы трастовых фондов в помощь Украине. Об этом объявил генеральный секретарь Альянса Йен Столтенберг. Это станет одним из конкретных решений, которые страны НАТО планируют одобрить в связи с ситуацией в нашей стране. Генсек Альянса отметил, что Россия продолжает подпитывать конфликт на востоке Украины. Москва, как и прежде, предоставляет поддержку, военную технику и помощь сепаратистам. Столтенберг подчеркнул, что лучшей помощью в решении гуманитарных проблем Донбасса стали бы не гуманитарные конвои, а реальное прекращение огня. Поскольку Россия нарушает международное право, то западные санкции против нее оправданы и к ним должны присоединиться как можно больше стран. За неделю на предприятиях Укроборонпром отремонтировали 13 единиц бронетехники. Как сообщают в пресс-службе концерна, за счет собственных мощностей восстановлены 4 основных боевых танка Т-64. Также отремонтировали 2 БТР-75, БТР-3 и БТР-4 для Национальной гвардии и 2 автомобиля. Вся восстановленная техника отгружается в зону АТО. Напомню, Минобороны заказала у Укроборонпрома ремонт танков, бронетранспортеров и зенитно-ракетных комплексов почти на 106 Миллионов гривен. А на полигоне Насгвардии под Киевом провели тест-драйв нового бронеавтомобиля отечественного производства. Затем машину обстреляли из разных видов оружия с расстояния в полсотни метров. Стреляли из автоматов двух калибров, пулемета и снайперской винтовки «Драгунова». И броня, и стекло выдержали испытания. Автомобили разработаны отечественными специалистами вместе с итальянскими партнерами. Уже в среду планируют обсудить заказ первой партии броневиков. Рабочее название автомобиля «Казак-2014» министр МВД призвал всех желающих присоединиться к выбору нового имени для машины. Европейский инвестиционный банк выделит Украине 150 миллионов евро на модернизацию магистрального газопровода Гуренгой Помары Ужгород. Соглашение об этом сегодня подписал их премьер-министр Арсений Ценюк и президент банка Вернер Хоер. В рамках проекта планируется заменить 120 километров трубы. В Кабмине надеются, что ее закупят у украинского производителя. Возможность финансировать модернизацию газопровода Уренгой помары Ужгород рассматривает также Европейский банк реконструкции и развития. Этот вопрос Совет директоров обсудит 10 декабря. Проект экономически обоснован. Он имеет три цели. Первое снижение потребления газа благодаря технологии на 20%. Второе ⁇ повышение энергетической эффективности и безопасности украинской газотранспортной системы. И третье ⁇ это экология, сокращение выбросов. 44% всех средств, которые выделяет Европейский инвестиционный банк, предназначены для Украины. Об этом сообщил премьер-министр Арсен Яценюк. Всего финучреждения планируют предоставить нашей стране 3 миллиарда евро на развитие экономики и инфраструктурных проектов. Часть транша, именно 150 миллионов евро, для кредитования Укртрансгаза. Эта помощь будет предоставляться на протяжении трех лет, то есть с 2014 по 2016 год. Это значит, что наш банк на этот период фактически удвоил сумму финансовой помощи Киеву. Эта помощь будет направлена на развитие демократии и экономики Украины. На рынке нефти новый резкий обвал. На лондонской бирже североевропейская нефть марки Brent упала в цене почти на 2 доллара, до 68,5 долларов за баррель. Эксперты считают, что это запоздавшая реакция азиатского рынка на решение ОПЕК не снижать объемы добычи черного золота. Похожая ситуация наблюдается и в Нью-Йорке, где нефть торгуется по, 56, по 65 долларов. Это самые низкие цены с мая 2010 -го. Аналитики ожидают, что падение котировок продолжится, так как нефть еще не достигла своего дна. Прогнозируют, что цена может упасть до 60 долларов за баррель. На падение нефтяных котировок остро отреагировал курс российского рубля. Сегодня доллар впервые в истории достиг отметки в 52 рубля, а евро по 62. Ну и сегодня Украина отмечает 23-ю годовщину всеукраинского референдума о независимости нашей страны. Президент Петр Порошенко поздравил украинцев и назвал 1 декабря днем единения вокруг идеи государственности, демократии и европейской интеграции. Год назад наш народ опять засвидетельствовал свое стремление быть независимым. По существу, это был еще один референдум, который в очередной раз подтвердил наш исторический выбор, подчеркнул Петр Порошенко. Он отметил, что за прошедшие два десятилетия на долю страны выпало немало испытаний, но самое страшное из них это нынешняя война, которая стала вызовом как для Украины, так и для всего демократического международного сообщества. Глава государства пожелал, пожелал украинцам мира и согласия. Ну далее на БТБ смотрите курсы валюты, цены на горюче. Оставайтесь с нами. До встречи.